Сегодня у зайца день рождения. Если я подарю ему морковку, он ее съест, и ничего не останется. Если капусту, тоже. А если ромашки? Тили-мили, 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 тили... Привет, ёжик! Привет! Слушай, я целую страну выдумал. Волшебную, необыкновенную. Всю ночь ее выдумывал. Еле-еле выговорил. Тили-мили трямдия. Там все ходят на головах. Тили-мили. А я ромашки собираю. Раз ромашка, два ромашка. Три ромашка. Смотри, песенка получается. Пять ромашка, шесть ромашка. Семь ромашка. Придумал, надо подарить зайцу ромашки. Он их... Погоди. Четвертую надо сорвать. И потом семь ромашка не пой. Пой семь, понял? Не-а. Ну ты поешь. Семь ромашка. Пою. А у нас в Тили-мили трямди поют. Пять ромашка, шесть ромашка, семь. А зачем? Ладно, давай сначала. И раз ромашка, два ромашка, три ромашка. Пять ромашка, шесть ромашка, семь ромашка. Тьфу ты. Я тебе тысячу раз говорил. Не семь ромашка, а просто семь. А зачем? Что зачем? Зачем, а просто семь? Фу ты, ну чтобы песня была, повтори. Фу ты, ну чтобы песня была, повтори. Давай эту песню подарим за... Погоди, а ты четвертую сорвал? Я? Понятно. Давай еще раз и... Стой! Ты чего там увидел? Я? Ладно. И раз ромашка, два ромашка, три ромашка. А я четвертую сорву. Пять ромашка, шесть ромашка, семь. А я четвертую сорвал. Пять ромашка, шесть ромашка, семь. Восемь, девять, десять. И кто поет? Это я пою. А я думал, это не ты поешь. А ну-ка, спой дальше. А я только до десяти петь умею. Тогда пой по Тили-мили трямски. А как это? А очень просто. Там ромашка, сям ромашка, трям. Трям, здорово. Трям ромашка, сям ромашка. Ква. Что? Ква. Это не по Тили-мили трямски. Это по лягушачьи. Ну и пусть. Ква. Здорово. Раз квакушка, два квакушка, три квакушка. Стой, мы же собираем не квакушки, а рабушки, то есть рома. Ну и что? Ну и что? Их же тили-мили-трямцы любят. Кого? Квакушек. Слушай, давай соберем их много-много и поедем в Тили-мили-трямдию. Говорить мы по-ихнему уже умеем. Смотри, какое хорошее слово. Трям. Очень хорошее слово. А что оно означает, трям? Трям? По Тили-мили трямски означает «здравствуйте».